Все время. И я приветствую сегодня вас, я приветствую тех, кто будет нас смотреть и смотрит. И я хочу ободрить вас в том, что Слово Божие говорит, знаете, когда это через Слово, Бог говорит так. Да. Это 61-й псалом. Только в Боге успокаивается душа моя, от Него спасение мое. Только Он тверденье мое, спасение мое, убежище мое, не поколеблюсь более. Знаете, есть Божья мудрость, есть Божья э, благодать. И написано, что благодать, она явилась уже, да? Явилась она через Иисуса Христа. Явилась она через Его мир. Благодаря тому, что Христос Пролил свою кровь, кровь святую, да? мы сегодня имеем эту благодать и эту милость. И Библия говорит так, что душа человека, она сегодня наполнена чем-то какими-то вещами. Но если человек уповает на Господа, да, то душа его что? Успокаивается. Да? Да. Что бы ни, ни, ни сегодня мы не видели в мире, да? потому что в мире написано четко. В мире похоть очей, похоть плоти и гордость житейская. Это источники, через которые сегодня мир давит на человека. Но Бог говорит, только во мне душа может успокоиться, только в Его слове. Да? Иисус говорит, слова мои есть, дух и жизнь. И в другом месте Писания Он говорит, прибудьте в слове мое, прибудьте на лозе. Да? И кто прибудет, тот принесет плод. Это важно, чтобы понимать, что Слово Его – это то, что дает жизнь. И если сегодня душа, наша душа, мы знаем, что душа – это наша разум. Так Бог устроил, что Он дал нам разум. Он дал нам э, волю свободную. Он дал нам эмоции. И если мы сегодня свою душу, свой разум, да, то свой разум, свой эмо, свою волю и эмоции не подчиняем Ему то душа, она будет что? Колеблется. Или сомневаться, или не верить, или что-то так далее. Но ну, когда Иисус пришел, он сказал, говорит, я пришел, чтобы дать вам жизнь и жизнь с избытком. Да? В другом месте он пишет, что я пришел для того, чтобы вы имели свет. И я есть свет. Еще там место писания есть, где говорят, я есть хлеб. И кто будет кушать этот хлеб, он будет жить вечно. Да? То есть он будет ну, на мне. Во мне и я в Нем. Еще место есть Писание, когда Иисус говорил, Я есть дверь. И только через эту дверь можно войти к Отцу. Да? То есть, если это, это говорил Иисус, и это слова истины, знаете, и когда человек сегодня ищет эту истину, то значит душа человека, она направлена к Богу. Потому что есть моменты, когда душа начинает избирать свою, дальше наш разум начинает противиться каким-то вещам. И как важно быть водимым Духом Святым. То есть Дух Святой, он водится с теми, опять же я говорю, не с теми Дух Святой водится, да, а с кем? с миллионами, да, с миллионами, чем написано, с миллионным сердцем. То есть, когда ты смиряешь свой Дух перед Богом, то ты можешь услышать Бога. Написано в фильме, еще в одном месте Писания, Писании, там в тишине и в покое я могу говорить с тобой. Знаете, когда сегодня твоим разумом э, творится какой-то огонь, горит, да, то его можно погасить только тогда чем? Когда ты войдешь в этот покой Божий, в это смирение. Поэтому разум он так устроен, что он постоянно что-то вас приходит на э, мысли какие-то, атакует его э, какие-то вещи через эмоции, да? первое, знаете, первое, что как можно увидеть, где ты, это посмотрел на свои, на свои эмоции, да? на свои чувства. Если они чувства тревоги, чувства какой-то, значит твой разум он будет на этом сосредотачиваться, значит твоя душа она не успокаивается пока в этом. Поэтому ты должен сегодня что сделать? переключить свой разум, переключить свои эмоции на что? На Слово Божье. А что говорит Слово Божье? А что говорит Бог? Написано, не покину и не оставлю. Даже если мать тебя оставит, отец оставит, я тебя не покину. Значит, Бог знает, Бог, Бог знает тебя, Бог знает твои проблемы. Да? Почему написано, да, что не заботьтесь, что вам и что вам Да? Но важно, что заботиться о чем? И Иисус учил, говорит, ищите прежде всего, что Царство Божье и Его праведность. И вот когда, когда приходит тебе Царство, как раз тогда, когда у тебя душа что успокаивается. Иисус говорит, Царство Божие есть внутри тебя. Это не пища и питье, но праведность в Духе Святом. Да? Праведность, мир в Духе Святом. Когда приходит мир, в твое сердце, ты утверждаешь эту праведность, которую Бог тебе даровал, потому что Бог написано, когда Он присел, пошел на крест, Он знал, с какой целью Он не чтобы искупить человечество от греха каждого человека. Потому что написано, водами мы все совершили. Все совершили нет, ни одного праведного, но во Христе мы получили праведность. И вот Отец послал именно Сына Своего, чтобы доказать эту праведность, но она могла прийти в нашу жизнь только через Его смерть. И если Иисус не воскрес, не умер и не воскрес, то мы были грешники. Но Библия говорит, что Он воскрес. А если Он воскрес, то мы что? Мы не грешники, мы праведники. И поэтому праведность, она, мы доказываем свою праведность, когда мы имеем, имеем мир с Богом. Да? Поэтому написано, что примиритесь с Богом. И он увещевает через сегодня, через кого? Через церковь, через нас. Потому что мы, написано, посланники от Бога, и сам Бог увещевает через нас. Примиритесь с Богом. Когда ты приходишь в этот мир, ты успокаиваешься, и твоя душа успокаивается. И тело твое, оно что? Оно, оно начинает нормально функционировать, да? Оно нормально, да. То есть это так устроил Бог человека. Он слепил его. Он сделал, знаете, мы сегодня имеем это понимание, потому что человек тоже творит. Он сегодня создает компьютер, создает машины какие-то. И он лучше, знаете, конструктор, он лучше знает то, что он сделал. Никто лучше не знает, да, кто, допустим, э, машину, ту, допустим, машину, которую, или двигатель этой машины, которую создал. Никто лучше не знает. Но тот, кто создал нас, он знает, как нам что? Привести в состояние покоя. Поэтому ну, Он нам оставил свое слово. Да? Но мало то, что Он нам оставил слово, Он нам что? Послал кого? Духа утешите. Он сказал, лучше вам, чтобы я ушел. Потому что когда я уйду, я пошлю вам Духа Святого. И мы знаем, что в день Пятидесятницы, когда Иисус завещал своим ученикам ожидать этого был сошел на человечество Дух Святой. И сегодня Дух Святой где? Он на Земле сегодня. Он ищет людей, которые открывают сердце. Когда ты открываешь сегодня сердце для Бога, для Его слова, для истинного слова, то приходит свет. Ты вера это приходит принимаешь, да, и Дух Святой сегодня приходит в твое сердце, и Он живет в твоем сердце. Потому что так написано, так и есть. Слово нельзя как-то изменить, добавить, ничего. Оно так есть, так установил Бог. Поэтому важно сегодня иметь мир в Духе Святом. Мир в Духе Святом. По-другому он не приходит. Когда Иисус пришел на землю, Он сказал, мир дает, да? Не так, как этот мир дает. Мир дает, и Он что-то требует от нас. Но Бог не Бог не так Бог дает мир, который никто не может покинуть этот мир никто даже на, на, даже когда придут не дни или какие-то скорбные дни написано, что мы имеем мир Божий мы имеем это понимание, как Он приходит мы имеем внутри него себя вот поэтому мы мы сегодня победители потому что Победа это что? Вера наша. Потому что написано так, без веры Богу угодить не может. Если человек не верит, или он сомневается, он, написано, что Он грешит. Грех это сомнение. И мы знаем, что грех пришел в человечество, когда человек усомнился в Слове Божьем. Да? И сегодня люди иногда, знаете, даже приняв Христа, они начинают сомневаться в том, что Слово так говорит. Да? Слово говорить не покину, не знаю. Люди э, сомневаются. Ну, не, не видя какие-то вещи своими глазами, они сомневаются. Я все равно, Бог это меня оставил. У меня там нету. Это сами начинают раз, разум разом играть, там, воображение строить. Но Бог говорит, нет, нет. нет. Прибудете во мне, прибудете в слове, вы получите. Да? потому что без веры написано, не уходить нельзя. Поэтому берите вот эту сом, сомнимающую свою душу, берите этот э, э, колеблющий это ум, да, который колебается. Вот. И я недавно тоже там проповедовал в своей церкви и говорил, очень просто войти и найти Бога. Просто, просто призвал его в свою жизнь. Просто успокоиться, пойти, закрыться где-то. И что? Успокоиться в своем сердце. Найти вот этот мир найти, да, взять слово жизни и провозрасти, которое говорит, в которое слово сегодня говорит, не покину, не оставь». Твердого духом ты хранишь в совершенном мире. То есть мир приходит, когда ты проявляешь эту твердость Божью. Твердость Божия, это говорит, стой на этом слове. Стой, это фундамент, это истина. Я приду только тогда, когда у тебя будет эта твердость. Да? твердого духа написано, хранить в совершенном мире. И этот мир приходит сразу, моментально приходит. Он приходит. Он приходит в твою жизнь, потому что это слово жизни. Когда Иисус уходил, знаете, Иисус был распят, мы знаем, что Иисуса распяли где? Распяли на кресте. Крест, и, знаете, он говорил, Ученикам своим за крест это. но люди не понимали тогда, ученики не понимали, за какой он крест говорит. Мы сейчас понимаем, что крест это то, где мы оставляем все свое несовершенство. Мы оставляем все то, что мы не могли достичь, да, или достигали неправильно. Всю свою жизнь без Бога мы оставляем на этом кресте. И когда мы оставили все проблемы, оставили, мы можем тогда с чистым сердцем прийти к Богу, сказать, Бог, вот я. Возьми меня, как пишет Слове, Возьми и используй. Используй. Когда ты все оставляешь ради Бога, да? И ты, ты тогда, тогда Бог может тебя использовать. Написано, только чистые сердцем, что Бога устраивает. То да? есть это есть истина. Есть то, что сегодня мы должны понимать, знать и ходить в ней. Поэтому, возлюбленные, я вас ободряю, что Бог, Он не оставит нас. Бог не покинет. Он с нами, вот написано, до скончания века. Даже если век этот заканчивается, будет, до скончания века я с вами. Прибудьте только во мне, все, я с вами, я вас не оставлю. Поэтому возлюбленные, я вас сегодня ободряю таким словом, да, я благословляю, и мы давайте мы помолимся сегодня. Отец, мы благодарим Тебя за Твою милость сегодня, Господь, за благодать, которую Ты даешь детям своим. Мы благословляем сегодня, Господь, Отец, Божий народ, который сегодня взывает к Тебе, который сегодня приходит к Тебе. Мы благословляем Твой народ, Господь, который, Боже, Господь, правильный которые искуплен Божьей кровью Твоей. Мы благословляем сегодня, Боже, тех людей, которые еще не знают. И мы молим Тебя, Господь, чтобы Ты открыл их не сердца сегодня для покаяния. Что слово, которое Господь сегодня будет проповедано, Боже, оно, Господь, принесло, Боже, Господь, для спасение. Потому что Ты умер на кресте, Ты пролил свою кровь, благословенную кровь, которая мыла и чистила всякого, призывающего Твое имя всякого верующего в Тебя. Боже, мы благословляем Тебя, Дух Святой. Мы благодарим Тебя, Господь, за благодать, которая сегодня явилась через Иисуса Христа, которая научает и вразумляет всякого человека. Боже, мы благодарим за любого Отца, благодать Иисуса Христа и общение Духа Святого, которое пребывает с нами во имя Иисуса Христа. Аминь. -а -а. а -а -а. И давайте мы, мы возьмем причастие, да, мы возьмем то, что Бог сказал в своем повелении, да, чтобы мы пили его кровь и ели его тело. Да? Потому что в крови жизнь. И пища его – это его хлеб. И мы сегодня, Боже, благодарим Тебя за, за это, Господь, за то слово, да? Адже я прийняв це від Господа і вам передав. Це е, Павло пише, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, ви взяв хліб, благословивши його, прилимив і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ломається. Ломає, ломає. Робіть це на спомин про мене. Знаєте, коли ми це робимо, це ми возвищаємо. Смерть і Воскресіння Христа, та, це тіло Його за нас ламиме. Так само чашу взяв він по вечері, сказав: це чаша новий завіт в моїй краві. Робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, висвіщайте смерть Господа, аж поки він прийде. Тож то їстиме цей хліб. І битиме Господню чашу, да? недостойно, буде винний супроти тіла, Його, крові його Господні. Тож нехай людина випробовує себе. І так нехай їсть він, та п'є їм чашу, бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той посуд їсть і є і п'є. Це між вами багато хворих і не і чимало тих, які впокоїлись. Бо якби ми самих себе судили, то нас би присудили. А як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були засуджені світом. Тому, братину мої, я сходитесь і їсти, очікайте один одного. Якщо голодний, нехай їсть вдома, щоб ви не схилилися на осуд. А про решту я вам дам розпорядження, коли прийду". Тож тобто Бог говорить, в чому тут, Говорить, коли недостойна. Ну, що значить недостойно? Це коли ти сумніваєшся, що Бог тебе викупив, да? коли ти сумніваєш, що, доста... що крові Христової недостатньо, щоб тебе омити і чистити, ми це робимо від того, що ми підтверджуємо, що ми біжні гріжники. Ми підтверджуємо, що ми... Кров'ю Христа мизбавлені від всякого прокляття, яке приходить в наше життя, яке було раніше. Ми збавлене. Тому Він пролив цю фронту, щоб ми ходили пчом, в благословінні. І Благослові приходить. Воно приходить. Це ми підтверждаємо. Якщо ми своїми очами щось бачимо, не те, бо говорить все одно, вірте, що Бога більше. u nastavnjem piše. Ljubomir Boži piše. Amin. Amin. Bude blagoslovajan. І в Боже, ми молимо Тебе за людей, які зараз, прямо зараз, переживають якісь страждання, переживають якісь горе, переживають якісь відчуження. Ми молимо Тебе Дух Святий. Ти утішити. Прийди в їхні серця, прийди в їхні душі. Боже, Господь, єви свою ромість. Боже, пускай людей, всякий смуток, всякі печаль. Боже, всяка роздратованість. Боже, боже, пускай уйде всяке неувірне, неувірне в собі. Господи, пускай прийде твій мир. Написите твій мир, який превише ума чоловіче. Боже, ми в веток Святої Наце. І ми просимо, молимо і затверджуємо, що так і буде во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Будьте благословені. Дякую пастор Володимир сьогодні на гостях, пастор церкви, сини і дочки Божі, пастор Володимир. Дорогі брати і сестри, продовжуємо наше служіння. Хотів сказати, що як завжди наступне служіння у нас буде наступну неділю. Це буде 23 лютого о 12.30. Місто Житомир провулок Скорульського, 5, 104 зала, перший поверх. Когород розположить серце, буде бажання. Раді вас будемо бачити в зібранні, ми проповідемо слово, служимо молитовно всім бажаючим, молимося за зцілення, маємо спілкування. Також у нас йде служіння. Це благовістя, святкування, евангелізація і молитовне служіння. В місті, на вулицях, в транспорті, в лікарнях, в госпіталях. Хто буде мати бажання приєднатися до нашої команди, дзвоніть, пишіть на емейл, e а номера телефонів на сторінці в Фейсбуці моєї Володимир Подай, і на сторінці церкви Церква Мунил. Це не дошки, теж божі є, так? Да? І на сторінці в Фейсбуці. Церкви Сини Дочки Божі, а також пастора Володимира Тарасюка. Дзвоніть, Будемо спілкуватися, домовимося на служіння. На неділю ми виконуємо служіння і будемо разом нести це служіння. Це наше служіння ми по Слову Божому, те, що робив Христос, і ми робимо, так як ми його учні, ми воїни Христа. Наша задача це нести слово невирочим людям. І тому, Господи, ми дякуємо Тобі за таку прерогативу і змогу нести це служіння. Так що будемо раді, якщо приєднатися до нашої команди. Зараз я хотів звернутися до тих, хто буде в запису дивитися наше служіння. Я звертаюся до тих, хто не молив здобувати покаяння. Хто має бажання в серці, можете зі мною помолитися і мови твоєю. Написано і ми знаємо, що, ібо Господня, і по всякі призиваючи ім'я Господнє, він має, спасається, має спасіння. І тому я буду молитися, хто з вірою бажанням, буде молитися цією молитвою. Бо Господь по молитві Духом Святим входить ходить в кожне серце. Молюся. Отець Небесний. Я що я грішник. Пробач мене. Я вірю, що Ісус Христос, Син Божий. Огомир за мої гріхи. І воскрес для мови правдання. Я сповіду Ісуса Христа з цим Господом і Спасителем. І говорю, Ісус, увійди в моє серце. Зміни моє життя. Амінь. Повторюю, за молитве покаяння. Хто з вас холився цією молитвою, з вірою і бажанням, Господь Духом Святим, в кожне серце. І каже, доці моя, сину мій, люблю тебе, ніколи не покину. Пам'ятайте, дух Господь, там перемога, там свобода, там божественний захист і устрояння. І що, з сих пір заявляють священник, Господь завжди з вами. І нічого в житті нема, щоб Він вас коли пішов. А тепер я вас хочу запитати, дорогі мої, якщо з вас з вами, хто проти вас? Відповідаю, нема супротивників в цьому житті, в цьому творіні на цій землі ви царі, ви переможці. Господь цей світ для вас, так написано в Біблії. А слово в Біблії це істина Божа. І говорю, що злидні, хвороба, війна, страх це речі сатанинські, не від Бога. Хто буде розказувати, що війну на слава Господь це єрість, це сатанизм. Від Бога, коли ви любимі, здорові, захищені, гарні, багаті. Наші жіночок носять на руках і ми благословені. І де завжди так буде у вашому житті. І пам'ятайте, в Єфісянах перший розділ третій віршах написано, Господь благословив всіх вас і мене з вами, всіми, всіма Господніми благословіннями. Боже богословені. Це Божа присутність, Божа охорона, Божа наповненість, Божа турбота. І тому ви всі благословені, і я з вами. Я вас благословляю і пам'ятайте, що Господь любить і береже вас. Стане помолиться. Отець Небесний, дякую Тобі за цей благословенний час, коли ми на цьому місці мали змогу зібратися і прославити Твоє святе ім'я, говорить Твоє слово, спілкуватися, возносити молитви за всіх, хто потребує її і для Твоєї слави. Господи, ти прекрасний, чудний, люблячий батько наш. Ми дякуємо Тобі, що ти. Послав Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, віддав своє життя, пролив свою кров і пішов на хрест, для того, щоб кожна людина мала змогу прийти до Христа, отримати прощення гріхів, спасіння, життя вічне. І зараз двері відкриті через Христа. Кожна людина приходить до Христа, яка згоджується, з ним Бог і Спаситель, і запрошує своє серце, і вона приходить в присутність Бога Живого. Ми з вами, брати і сестри, ми вже діти Божі, ми в його сім'ї. Вся влада, весь захист, вся наповненість вона з нами. Ми не просто християни, ми не просто люди, ми царіми священики, ми діти Божі. І тому ми дякуємо Тобі, Господи, Батько наш, за твою благодать, за твою любов, за твою присутність, за твою наповненість. Я придаю вас руки Божої благодаті, да прибуде мир Божий, любов Божа, радість Божа, наповненість Божа, сила Божа, спокій Божий на вас. І... Та пам'ятаємо до лібрати і сестри, що на троні нашого життя Ісус засту проти імені скляється, у всяке коліно. Полетайте нашого Господа, Ісуса Христа і любов, Бога Отця, спілкування святим Духом та прибуде вічна з нами. Амінь. З миро Боже.